Я дуже радий, що саме у Львові в ці студії я вітаю Олексія Арестовича, який є і військовим експертом, і психологом. Ви є автором такої відомої стратегії теплоокеану. Як бачимо, теплоокеан до звірів щось не дуже як то кажуть діє. Тому все ж таки хочеться від вас, як від експерта, все таки почути ваші думки з того приводу, що відбувається. Значит, мы перешли во вторую фазу национальной революции, которая происходит в Украине. И первая фаза действительно, она длилась полтора месяца, она строилась на, нек на таком народном подъеме, и это была фаза, где действительно можно было делаться цветами. На второй фазе в свои крепкие уверенные чистые руки дело взяли московские чекисты. И это можно наверняка утверждать. Я, как бывший офицер спецслужб, получаю информацию с той стороны, там бывшие друзья друзья иногда и коллеги подсказывают там, mm -hmm. то, что считают нужным для себя. Здесь ФСБ сидит целыми управлениями, под видом всяких пророссийских организаций, патриотических и так далее. И так далее. Вот, например, оплот Харьковский это вот как раз. ФСБшная да. однозначно, да. и на Подоле, и в Киеве много, их везде много. И в определенном смысле заложником всех этих ФСБшных игр стал весь народ Украины, включая нашу власть, которую мне не хочется хвалить, естественно. Но тем не менее, в каком-то смысле можно говорить, что наш любимый президент. Он тоже заложник этой ситуации, потому что они не учитывают его интересы. Они играют свою собственную скрипку. Вот. И отдельные... Вот убили Львовянина, да, Юрия Вербицкого. Профессионалы и там специалисты говорят по почерку того, как он был убит в лесу. Это работа людей, которые на Кавказе привыкли работать. Да. Сделано чисто, аккуратно, без следов. И все методы, весь стиль напоминают эскадрона смерти, которая ФСБ, которая действует на Кавказе. Более того, Игорь Луценко рассказывает, что люди, которые его допрашивали, он был похищен вместе с Юрием Вербицким, он, они не ориентируются в ситуации абсолютно и говорят с характерным. Ну, там, люди, которые не про, у которых русский язык не украинский, да, он как бы костромской. И ну, очень что много косвенно, мы не можем утверждать. Что это означает для нас? Что это означает, что, что у ФСБ? Это означает, что Россия, российское государство, целенаправленно Кремль подавляет украинскую национальную революцию. Целенаправленно подавляет, подавляет. Я думаю, можно уверенно говорить о том, что и среди Беркута, так называемого, и в толпе работают российские специалисты. Ну, мы опять же можем судить это по косвенным признакам, потому что то зверство, которое они проявляют по отношению к нашей национальной символике, вот как они срывают флаги, там, да, и так далее, то, как они бьют журналистов и изнушаются, да, с теми, кто попадает. Ну, наш «Беркут» тоже не подарок, скажем так. Это криминальная банда, которая иногда по, совместительству подрабатывает милицией. У них абсолютно криминальные понятия, криминальные законы, и репутация. Нас должны бояться, вне зависимости от того, кто Янукович. У нас есть репутация, нас должны бояться. Вот мы «Беркут» на тех себя ведем, зухвала, да, мы такие классные перцы. И э, э, будем давить вас, и вы бойтесь, из да, нас но судя по идее, вот, но я думаю, что даже Беркуту не придет в голову срывать национальную символику, хотя они, конечно, ходят в майках СССР, там и такие они любят группу Любэ, но тем не менее. Эм... Вот такие вещи показывают, что ну, что-то здесь совершенно неадекватно. И в, таких условиях, умовах, власне, э, какие бы вы намалювали, ну, какую бы вы стратегию поведенки намалювали в таких условиях, когда вот таке? Я здесь попал в ловушку, вот я персонально, как Анатолий Гриценко. Дело в том, что э, интеллигент Гриценко, интеллигент я. Я, как психолог, написал стратегию теплого океана. Это мирный протест, это... Позитивный протест. Да, протест, да позитивный навіть. протест, но даже не який, столько... який на правду, дуже дие. Дуже діє, да. И, до на... певной меры. До певной меры, да. И, это скорее э, стратегия она не, не на то, как повалить режим, да, а то, как переделать общество с помощью переделки самого себя усилий, низовой самоорганизации, это вопрос общего блага, работы. Я начал большую работу, мы проделали ее, в том числе здесь, во Львове, читал семинар. Эта волна пошла, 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 и вот начинают убивать мой народ. Извините за пафос, я офицер украинский, я давал присягу украинскому народу, защищать его от любых врагов. И я попадаю в ловушку психологическую, у меня начали, и потому что. Какой мирный протест? Я разрываюсь между тем, что я психолог, как бы и очень люблю людей, и готов помогать всем, и разрываюсь э, между тем, что я офицер, на глазах которого убивают его людей. Вот. Я думаю, что зная, что происходит, и исходя из анализа ситуации, я хочу солидаризоваться с Анатолием Гриценко и считаю, что э, надо брать в руки оружие и защищать народ от попытки подавить его. Э, и единственное, что здесь можно ввести много но. Какого рода но? Почему его надо брать? Два-три тезиса. Потому что людей раздевают, люди бьют. Сейчас в киевских моргах очень много трупов. Происходит, работают эскадроны смерти. Это надо очень четко понять и внятно артикулировать. До что... них, них взывать и да. нема сенса. Никакого абсолютно. смысла не отзывать. Это люди совершенно определенной психологии, и мы можем судить их по плодам, их узнать. их. Да? Вот давайте судить по их действиям. В Киеве тех, кого сейчас хватает, и не только в Киеве в Виннице пропал активист недавно сутки не могут найти. Один из тех, который устроил вот, мирный протест возле областной рады. Его сутки не могут найти. Это люди, которые не довозят ни до камеры, ни до тюрьмы, ни до следствия. Активистов хватают и потом находят трупы по, по лесопосадкам вокруг Киева. Понимаете? Это эскадроны смерти. Вывозят, заматывают скотчем, пытают, не просто убивают, пытают. Там следы пыток, Явно издеваются, вот как парень, которого на морозе, да? Да. порезали ножом, заставляли петь гимн Украины на секундочку. Да? То есть украинские спецподразделения издеваются над, укра... над украинскими патриотами, заставляя петь гимн Украины. Это форма издевательства. Вопрос, украинские или они, даже если они граждане Украины, да? о чем мы говорим. И это эскадроны смерти, и вы поймите, что они делают. Вот сейчас Янукович призвал сесть за стол переговоров. Вы думаете, убийства прекратятся и похищения? Риторичное питание. Риторичное питание. Они будут продолжаться. Даже если Беркут отведут с улиц. Переодетый Беркут, который работает совместно с УБОПом, например. Да, и со всеми вот этими этими. Мы имеем дело со спайкой, не только с ФСБшным заговором. Это такая жгучая смесь это спайка криминалитета с, ми с милицией и с государственной властью. Это то, чему очень трудно противостоять простому народу. Люди склонны обманываться. Коллективно бессознательно это стихия. и... Вот вчера семеро убитых, сегодня переговоры. Люди выдыхают спокойно. Давайте успокоимся, давайте не будем призывать к протесту, никакого оружия, это экстремизм и так далее, и так далее. В это время аккуратно продолжают похищать экстремист, э, похищать активистов. Пропал лидер Автомайдана. Вчера Автомайдана окружил Беркут и сбил. Пятнадцать людей. Били женщин. Пропало 15 человек, где они находятся, неизвестно. Один, правда, в Непровском РВД, говорят, город Киев, остальные неизвестны. Но трупы новые, неопознанные, появляются пока в моргах киевских. И я же повторяю, это со следами пыток, это же не просто убили. Это целенаправленное запугивание, более того, это люди получают удовольствие от этого. Это, их надо знать, этих людей. Вот они такие. Они признают только силу, мы для них овцы, их, нас надо резать и стричь. И если мы не противоставляем им силу, они считают, что все отлично, можно действовать. Что означает противоставлять силу? Противопоставлять силу. Но э, они, же, вашей, они да. же мыслят по бригадному. Это значит, что мы вот обидели, должна быть ответка, понимаете? Ответки нет, значит, вот лохи, давайте их бить дальше. Это я цитирую. Как бы, То тобто, есть да? точьей видповеди нема, все равно дали будут. Все равно они, они будут давить. Они беспокоятся о своей репутации. У них размышление такое. Даже если Нуковича скинут, милиция ж вся, Беркут, спецподразделения все равно же нужны при любой власти. Мы все так. равно останемся, Ну, нолюстрация, там парочку одиозных выгонят. Все остальные станции точно так же будут бить, просто будем бить для для новой власти, тех же демонстрантов. Они уверены абсолютно в своей безнаказанности. Единственное, что сегодня они по Киевский Беркут повывозил своих жен и детей, потому что, очевидно, намекнули, что мы знаем, где вы живем. И они понимают, что если они дальше будут так продолжать без коней, они что делают? Они продолжают выкладывать вот эти свои фотографии, да, и видео, как они издеваются над активистами. Они не стесняются, они выкладывают в социальные сети. Для них это прикол. Для них это прикол, да, понимаете? Я так понимаю, что нацисты немецкие не вполне позволяли себе такие вещи, как позволяют наш любимый Беркут. Вот. И есть в этом два положительных момента. Да не один отрицатель. Первое. Мы никогда с ними не договоримся. Никогда ни при каких обстоятельствах эту иллюзию надо сразу закончить. Любые мирные переговоры никогда не остановят эту банду. Они будут продолжать работать по активистам, они будут убивать их, они будут просто делать это в гражданской форме, потому что они закрутили эту механику и не собираются останавливаться. Они почувствовали силу, запах крови, понимаете. Они хотят придавить и сказать, мы здесь хозяева. Вне зависимости, кстати, от того, кто сидит в Верховной Раде, и кто сидит в администрации президента, мы тут будем править. Это наша лапа. Мы наложим на общество и будет лежать. Она будет лежать. Я только что видел нашего президента, как психолог могу, могу анализировать микродвижение, я вижу, что он очень испуган. Сам. Он сам испуган. И я так понимаю, что мы можем в каком-то смысле ставить вопрос о том, что э, эти товарищи не подчиняются никакой власти. Они действуют самостоятельно. Вот эти охоты на активистов антимайдана, я сомневаюсь, что был отдан такой приказ. Ты произвол. Они охотятся. Словильно. Да. Они охотятся. Они читают социальные сети, они знают, что раненых вынимают. Что, де что делают эти люди? Раненых привозят в больницы, они забирают их, э, пользуясь тем, что силы сконцентрированы на Майдане, они забирают их из больниц, они издеваются над раненым. Это последнее, что можно сделать, понимаете? Это, это с котом, Последнее. Это да. некуда. Они вывозят раненых, они издеваются над раненых, они бьют, бьют раненых, завозят. Роботы. И э, опубликованы эти законы. Мы все тут ходим под статьями, понимаете. И у нас просто нет выхода, мы должны победить. Иначе так будет со всеми. Никого даже довозить до тюрьмы не будут. Будут лесополосы отвозить, и на этом будет заканчивать. Яхтамая выглядает. Для того, чтобы я Да. теперь, когда домохозяйки схватились за сердце и начали пить валидол, как же оружие, это сотни трупов, ничего подобного. Вот сейчас я заговорю как военный эксперт. Во-первых, наш выстрел всегда второй. Это не значит, что немедленно начнется штурм, там администрации, стрельба и так, далее, и так далее. Оружие это не означает убийство. Во-первых, оружие это само по себе очень сильный аргумент. Штурмовать Майдан, когда там хотя бы сотни афганцев, взрослых мужчин, умеющих обращаться с оружием, бывших офицеров. Да, грамотно стоят на постах. Ты уже, как Беркут наступал вчера? Он шел, расстреливал с помповых ружей, благополучно, в полный рост, не стесняясь. Теперь представьте предупредительный выстрел в голову над головой, вернее, или или под ноги. Даже не на поражение. Кто будет наступать? Кто туда пойдет? А весь этот режим держится на 8 тысячах беркута примерно, стоящих в центре. Всего-навсего. Им... Всего-навсего, да. Всего они все сконцентрированы в центре, они, им некуда деваться. И на там 20-30 групп эскадрона смерти, которые исполняют вот эти вещи. Тетушки — это несерьезный аргумент, и Майдан это доказал. Они их отловили, отлупили, заставили извиниться перед народом Украины и отправили домой. Вот это все, все, вся опора власти. Они зажаты, вот это все страшные вот эти вот люди, они зажаты в правительство. Знать попорядживание выстрелы, зможе да. их сразу настроение. конечно. И... Ну какой дурак в полный рост пойдет на, на выстрелы? Вы же представляете себе, что это такое. То есть вполне можно стрелять в воздух, например. Это не означает абсолютно эскалацию насилия. Это предупреждение. Второй момент. Допустим, они не успокаиваются и продолжают штурмовать Майдан, продолжают похищать активистов. Активистам надо поставить под вооруженную охрану, например. Да, объявить, что это должны поработать грамотно юристы, оппозиция, э, лидеры Майдана. Они должны объявить, что существует особый правовой период сейчас, потому что идет гражданская война, переворот и так далее. И так далее. Особый правовой период, и мы обеспечиваем в виде отряда да, самообороны. Вот активистов раненых в больнице сопровождают вооруженные люди наши. Да? Их просто надо как-то институализировать, например, назвать народной самообороной, дать им знаки различия. Они дежурят, охраняют раненых в больницах. Я, например, приложил к этому очень большие усилия, чтобы раненые охранялись и сопровождались и они э, майдан защищаются да и какие-то отряды самообороны патрулируют город чтобы не было этих самых, не было нападений на активистов потому что тетушки беркут взяют переодетые и прочие криминал они бьют витрины в Киеве они поджигают машины они калечат людей и так далее каждую ночь у нас у нас как только вечереет начинается вот эта карусель и второе да если продолжается все это я думаю они уже очень быстро остынут потому что понимаете есть такая вещь как экзистенциальный выбор даже драться дубинками, стоять под коктейлями молотов или драться битами, это совсем не то, что когда доходит дело до стрельбы. Это совсем другое. Это психологичный Психологично при, принципиальный перелом. И когда все эти криминалитет, даже самые ответы, становятся перед вопросом, рисковать ли мне жизнью и благополучием своей собственной моей семьи ради семьи Януковича, ну, как бы большинство из них сделают выбор защищать себя и свою семью, уверяю, уверяю вас. Они, э, Идеологически разложенные люди. Офицер, который один раз взял, а они все там живут не на зарплату, как вы понимаете, полторы тысячи гривен. Да, он уже морально разложен. Он предал присягу, предал Конституцию, предал самого себя, как офицера. И оно держится все на, на криминальном гусарстве у Беркута. Вот мы, мы типа такие грозные, вот мы, мы работаем на нашивку, на имя, чтобы нас боялись. Этот, это все гонор очень быстро вылетает, когда звучат выстрелы, поверьте, в ответ. И э, и никакого уже это способно успокоить ситуацию. Все говорят, что это эскалация, а я скажу наоборот, нет, это очень сильное успокоение ситуации. Mm -hmm, так. Если Майдан вооружится, утихомирение. Утихомирение. Майдан так. вооружится и будет действовать грамотно, то и крови не пролив. Это наоборот гарантия от крови. Это не гарантия крови, это гарантия от крови. Если какие-то ненормальные, то есть оружие, когда появится, вы знаете, вот я бы, боевый... я офицер как бы, да, много дел делами... имел дело с оружием, с солдатами в разных странах земного шара, скажем так. И обычно, как только появляется оружие, среди офицеров есть такие держиможи, которые, которые любят парать. Даже они начинают говорить тихо и спокойно, потому что оружие говорит само за себя. Вооруженный Майдан, это не означает стрельбу в центре Киева. Вооруженный Майдан, как, скорее всего, в 90% будет означать... Мэр. Мэр. Потому что ни один «Беркут» никогда не полезет ни с каким БТРом и всем остальным, с дубинками и рушницами, и снайпер не полезет на крышу, зная, зная я... что будут стрелять в ответ. То есть это само по себе. Понимаете, мы можно напасть на прохожего, напади, напади на часового. Часовой в тебя стрелять не будет до тех пор, пока ты не нападешь на пост. То есть оружие на Майдане на самом деле означает утихомирение ситуации, умиротворение. Это то, что могла бы сделать украинская армия. Она могла бы приехать и разделить mm -hmm. «Беркут», И вот, вот этих вот уродов и мирные протесты. Кто мог бы зараз взяти на себе, власне, от, от те, про що вы говорите, збройну охорону Майдану. это так. Збройну, збройну охорону Майдану. Ну вот Майдан. ну, Гриценко сделал фактически политическое заявление. Он так. политик. Значит, ему карты в руки это быстро бывший министр обороны. Или подобного рода люди могли бы это сделать. Або є спецслужби, ветераны спецслужбы, но вы не Ветераны да, ветераны, всех возможных военных конфликтов, mm -hmm. да, в Киеве, 1060 офицеров с боевым опытом. Это люди, это же не случайные молодчики. Да, там, что -то, что -то. Есть, Я есть. не прошу вас там, ну, сдавать, скажем так, какие-то. Якісь... Понимаете, я, и, я в, в каком-то смысле, что они есть на ваш поворот. Я выключаюсь. Я да, в, в... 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 в каком-то смысле, что я э, карди... как бы я здесь действую как интегратор. Да, я стараюсь. Mm -hmm. С очень разными силами разговариваю. Мне просто как психологу интересно, что культурологически происходит, да, в этом смысле, политологически, психически uh -huh. с людьми. Я часть людей, конечно, знаю со всех, с правого сектора, с левого сектора и так далее. И так далее. Я стараюсь работать на, на то, чтобы не было крови. И, безусловно, такие люди есть, но вы понимаете, это ситуативный протест, это низовая самоорганизация, никто там никого не организовывает, как вы понимаете, американские госдеп деньги не платят. Это люди действуют стихийно, никто никому не подсказывает. И достаточно трудно в этой ситуации сделать единый штаб, единого командира. Но наша надежда в том, что все люди боятся, что оружие это значит беспредел, ничего подобного. Протестуют даже правый сектор, который действовать защищать, защищать. почему на Грушевском происходит события доберкут просто удерживают подальше от Майдана чтобы не штурмовали вот и все там нет эскалации их просто держат на дальних подступах. и даже правый сектор вот он на моих глазах откатывал чужие машины защищал их щитами чтобы не пострадала чужая собственность это сведомость явно выше. Конечно. это более высокое это мотивированные люди вот идет колонна ребят с, с, с палками в защите в средствах защиты охраняет да, охранять Майдан там горят, автобусы, летят камни, летят светошумовые гранаты. Они видели, я на моих глазах видно скомканный пакет из-под Макдональдса. Старший останавливается, несет его до урны, кидает, и потом они идут дальше. Самое популярное слово на Грушевского, знаете какое? Выбачьте. Это когда человеку надо пройти в первый ряд, он извиняется, деликатно проходит. В Киеве есть шутка, что когда вы сидите в кафе и туда заходит вооруженный человек с бейсбольной битой, весь замотанный в камуфляж, там в масках и защите, как правило, это человек с хорошим английским и двумя высшими образованиями. Так. Да, так? понимаете, да? Вот такие люди защищают mm -hmm. мои да. И э, я думаю, что Гриценко здесь прав. Давно пора вооружиться. Вооружение, повторяю, означает не эскалацию конфликта, а наоборот, его умиротворение mm -hmm. и обеспечение возможностей политического решения, а не силового решения. Кто это, как только. Я думаю, что Гриценко просто так это заявление не делал. Я так уж так. Буду. Он наверняка делает это под какие-то гарантии, потому что он военный, он знает, что сначала ситуация должна быть подготовлена, а потом заявлена. И, видимо, там уже какая-то самоорганизация произошла. Дело в том, что я сейчас здесь, на Западной Украине, у вас в гостях, и мне трудно судить о том, что в Киеве происходит. у меня мене отримачне Ну, вот я завтра там буду, я постараюсь Если хотите, я вам сообщу по постараюся знати. Дякую, буду буду вдячний. Ми це будемо ретранслювати на більшіршу аудиторію. Для того, щоб можливо переконати всіх, що нема з ким говорити. Ну, для когось це потішне, для когось просто гидне відео. Ну що, Беркут у всій своїй красі, це буквально 30 секунд. Буквально. факту принадлежности к организации судить. Такие непристойные жесты, но это они да. такая знава, это у них. Да, их надо судить и персона... персонально разбираться, иллюстрацию проводить, персонально разбираться с каждым, где был, когда был, участвовал. Поверьте, когда их возьмут в оборот, они очень быстро друг друга сдадут, mm -hmm. и мы выясним, кто стрелял, кто бил, кто раздевал. И все они понесут заслуженное наказание. Пане Оксі, ну я дякую за все, те, що ви тут висловили. Це дуже важливі речі. Я думаю, що е, тут є про що подумати тим, хто приймає рішення, а такі люди є в Україні, і вони, повірте, думаються, ефір точно подивляться. І... Маєте таке, маєте можливість таке завершальне зробити звернення, такий меседж, щоб якось резюмувати, що ще не сказали. Я хочу сказав. Ск я хочу сказати, будь вот, то що друзі, давайте їх не бояться. Какой бы ФСБшный сценарий не действовал, каким бы откровенным да и бандитизмом это не попахивало, как бы не была сращена мафия с, вот в нехорошем смысле с властью, нас больше. Мы сильнее. У нас прошел первый шок от убитых. Я предлагаю действовать мирно. Сегодня была мирным образом взята Львовская администрация, окружена ивано Франковская, Житомирская, вровно была взята администрация. Надо провозглашать народное самоуправление, потихонечку перебирать власть в свои руки. Нас больше, и мы обязательно победим. Их 8 тысяч жалких и очень нехороших людей. Ну и там 20-30 групп ФСБшников и прочих негодяев, которые здесь пытают и убивают мой народ. Мы не должны их бояться. Речь идет не об эскалации протеста и не о крови, а о том, чтобы наоборот все успокоить и мирно, по-семейному, за столом, каждый на своем месте и в целом в стране, разобраться, как нам дальше жить и что мы будем делать. Какой у нас выбор, куда мы идем и по каким законам мы хотим жить. А эту банду мы все арестуем и достанем, где бы она ни спряталась, я вас уверяю. Дякую, Олексій Арестович, військовий експерт, психолог пачату. Я дякую за кожне слово, яке тут прозвучало. Дякую. дякую.